наблюдения. Я вас благодарю за внимание. Спасибо. Спасибо, Татьяна Витальевна. Это всегда очень актуально, очень содержательно. И спасибо что еще раз, что вы приехали. Я бы хотел пригласить... Кирпичеву с докладом дифференциальная диагностика цариазу и экземы, потом морфологические критерии. Сегодня уже много говорили о клинических проявлениях, о классификации псориаза и экземы. Сейчас хотела бы остановиться на патоморфологических критериях, как врач-патоморфолог, что мы используем в своей работе для постановки диагноза, для того, чтобы отдифференцировать псориаз и экзему. Классические случаи, конечно, не представляют никаких сложностей, но бывают такие моменты, что и гистологически бывает очень сложно отличить эти две нозологии. Вообще, если взять гистологически, на какие большие группы делятся все дерматозы, вы можете посмотреть, какое большое количество групп. Но самые основные, наиболее распространенные, на которых сегодня мы остановимся, это группа спангиотических дерматитов и псориазиформных. Что же это такое? Псориазиформные дерматозы, их все объединяет определенная модель строения, так называемый псориазиформный акантоз. Когда вытянутые сосочки дермы а здесь нет? Снизу. Показывает. Снизу. Нижняя, нижняя, Не, нет с другой стороны. нет, нет с другой стороны. Снизу, снизу, снизу кнопочка. Переверните. Там. Угу. Очень вытянутые акомпактические этажи. Они одинаковой длины, но при этом узкие по своей ширине. Сосочки дерма очень удлинены и суперпопулярная пластинка утончена это называется псориазиформный акантоз и такой вид биологического строения мы наблюдаем при всех этих дерматозах конечно самое основное это псориаз и поэтому в связи с тем что сейчас это псориазе был назван этот, э, эта модель такое строение гистологическое, как псориазиформный акантоз. Но тем не менее, вы видите, что и во всей группе хронических спангиотических и подострых дерматитов тоже встречается псориазиформный акантоз. При болезни дивержи еще розовом лишая, грибовидными коз, дерматомикозы и при псориазиформном варианте токсикодермии. Спангиотические дерматозы, их всех объединяет уже сегодня говорили спангиоз или межклеточный отек. Он бывает разной степени выраженности, острый, подострый и хронический. И при этом нумулярные э, э, экземы, все виды экземы, контактно-аллергических дерматитов, атопический дерматит, айдиреакция, сибарийные дерматит, розовый лишай, все эти нозологии входят в группу спангиотических дерматитов. И очень важно, что... Очень сложно без клиники только на основании гистологии между этими всеми нозологиями различить. Поэтому очень важна гинекоморфологическая корреляция. Сама по себе гистология без вашей помощи, без вашей, без вашей клиники клинических данных не несет такой, как бы сказать, стопроцентной уверенности в, в точном диагнозе. Поэтому, конечно, вы должны с, с патологами, к которым вы направляете биопсии очень тесная корреляция. И только тесная клиника морфологической корреляции – это залог точного диагноза. В связи с того, какой, какая форма псориаза, гистологически мы дифференцируем с различными другими нозологиями. Допустим, классический бляшечный псориаз с, ну, с группами спангиотических дерматитов. Сибарийный дерматит, дерматомикозы, токсикодермия. Если это каплевидный псориаз, то диагностика гистологическая с розовым лишаем, с парапсориазом. Если это ретродермическая форма, дифференцируем с ретродермией при болезни двержи и так далее. Какие же гистологические критерии? Мы сейчас сначала остановимся на классических, которые встречаются чаще всего при бляшечном псориазе. В первую очередь это псориазиформный акантоз, о котором я говорила. Это удлинение сосочков дермы с образованием картины по типу гребешка называется, расчески гребенца. При, э, при экземе есть акантоз, но он не псориазиформный, то есть по своей длине и ширине он неравномерный и эти эпидермальные тяжи, они разной ширины, разной длины, имеют не такую морфологию. Это в классике. Паракератоз. В крипсориазе он выраженный, он э, сливается между собой и очень чаще всего обширный. При экземе паракератоз может быть, но он очаговый и прерывистый. Паракератоз – это когда мы видим в роговом слое сохранение ядер. Вот этот процесс называется паракератоз. Следующий момент, очень важный, это микроабсцессы Монро. Это скопление нейтрофилов в, в рововом слое среди паракератических масс, когда мы видим скопление нейтрофилов. И сам по себе, сами по себе микроабсцессы Монро – это признак активности псориаза, активности процесса. И очень патогномонично, когда мы видим скопление нейтрофилов для, для псориаза, но при экземах нет нейтрофилов в враговом слое. Кроме того, что скопление нейтрофилов характерно для псориаза, еще вторая такая мезологическая единица, когда мы можем это видеть, это дерматофития и дерматомикозы. Поэтому обязательно при наличии такой гистологической картины, кроме окраски гематоксилина и ВИН, в следующий момент патолог должен обязательно окрасить шик-реакцию для исключения Дерматомикозы для исключения именно генеза. Гипогранулез или агранулез. Истончение или отсутствие зернистого слоя эпидермиста. При этом э, визуально сразу верхние слои эпидермиса выглядят более бледно окрашенными. Полностью отсутствует зернистый слой. В то, в то время как при экземах он сохраняется, иногда даже бывает небольшой гипер он более выраженный. Это часто еще связано вот, как проявление зуда, расчесов, когда сильный зуд, мы видим это гистологически, тоже в виде гипергранулеза. Пустолы когое – это когда скопление нейтрофилов мы видим уже не в роговых массах, а в верхних слоях эпидермиса. Вот это спонгиформная пустола когое – тоже признак активности псориаза. При этом если дифференцировать с экземой, такие гистологические изменения мы не видим. Утончение суперпопулярной пластинки эпидермиса. Вот вы можете посмотреть, это идет у нас популярный слой дермы, и насколько бывает утончен. В то время как при экземе чаще всего ну, нет такого истончения. В следующий момент – наличие фигур метоза. Из-за того, что при псориазе очень активно обновляется эпидермис, если в среднем за 3-4 недели в норме происходит, то при псориазе до, за 5-7 дней происходит обновление эпителия эпидермиса. Поэтому чаще всего мы видим большое количество фигур митоза При этом они расположены не только в базальных отделах эпидермиса, но и выше. Иногда даже до середины эпителиального пласта. При экземе такой процесс не наблюдается. Следующий очень важный и дифференциально-диагностический признак, наличие капилляров. При этом они не только расширены, но и извиты и располагаются в верхних отделах дерма. И еще за счет того, что истончена супрапапиллярная пластинка, этим синдром объясняется синдром ауспица или кровяной росы, потому что очень тонкая супрапапиллярная пластинка и большое количество капилляров в верхних слоях папиллярного слоя Поэтому очень легко образование именно такого клинического симптома при псориазе, как симптом аушприца. Капилляры в сточком слое при экземе, они могут быть, но они не расширены и не настолько извиты. Воспитательная инфедрация – это более косвенный признак. Считается, что при экземе и других спонтанических дерматитах она должна быть более выраженная, в то время как при псориазе она может быть не настолько выраженная. Чешуйки. При экземе чешуйки сухие, и поэтому мы не видим среди паракеротических масс скоплений плазматической жидкости. При экземе чешуйки, они, можно так сказать, влажные, поэтому видно скопление капель, капель жидкости среди рогового слоя среди паракеротических Хотелось бы немножко показать, насколько то, что вы видите клинически, мы видим гистологически в виде каких проявлений. Например, на примере псориаза, там, бляшечного или другого, то, что э, клинически вы видите бляшку, приподнятое образование, это все образуется за счет, во-первых, гиперплазии эпидермиса. Второй момент, за счет воспалительной инфильтрации в дерме. За счет этого возвышенная, э, то есть формируется бляшка там, или папула. Следующий момент, гиперемия, это за счет того, что большее количество расширенных сосудов, которые заполнены кровью, этим объясняется такой признак, как ну, цвет, допустим, бляшки или при других дерматозах гиперемия. Наличие паракератоза вы видите в виде чешуек. Обильное вот то, что при псориазе выраженный паракератоз сливной, большое количество да, шелуш... шелушения при псориазе. И то, что эти лусочки немного с желтоватым оттенком, это за счет скопления нейтрофилов, за счет микроапсесса Монро и какое. Вот так вот гистологически мы видим проявление того, что вы видите клинически. Следующий момент, точно так же, допустим, при нумулярной экземе, элемент не настолько возвышенный, потому что не такая выраженная гиперплазия эпидермиса. Небольшое шелушение, это тоже видите признаки паракератоза. Цвет за счет тоже и воспалительных элементов, и небольшого количества сосудов. Небольшое, небольшая гиперемия. Поэтому всегда очень интересно, если по возможности, конечно, вы могли смотреть гистологию, это действительно интересно. То, что вы видите клинически, и потом то, что вы видите гистологически, насколько оно все коррелирует. Это мы остановились на классических признаках дифференциальной диагностики экземы псориаза. Им, к сожалению, не все так просто и не все так легко. Очень сложно дифференцировать ранние стадии псориаза, так как для них не характерны, еще может не быть псориазиформной гиперплазии эпидермиса, может не быть нейтрофилов на верхушке парапиролитических масс. Только из всех гистологических проявлений, одним из таких первых и основных, могут быть только расширенные капилляры, расширенные сосуды в папиллярном слое дерма. Кроме того, не все варианты псориаза имеют всю такую классику, которая только что останавливалась. Для капельного псориаза, для всех ранних стадий, ретродермической формы, и не характерны тоже такой выраженной псориазиформной гиперплазии, может не быть микроабсцессов Монро. В этом и есть сложность гистологической диагностики. Кроме того, очень сложно дифференцировать ладонно-подошвенный псориаз и ну, гидротическую экзему, так как есть особенности проявления псориаза гистологические в этой локализации. Акральная локализация характеризуется тем, что более выраженный спангиоз. Он бывает настолько выраженный, что практически невозможно отличить от экземы. Спангиоз бывает вплоть до образования пузырьков. Следующий момент сложности ладонно-подошвенной локализации диагностики – то, что может быть даже скопление вот этой капель плазмы среди паракеротических масс. И гипогранулеза может не быть, он может быть очаговый, иногда даже сохраняется роговой слой, он теряется только в определенных местах и обратно. При хроническом спонгетическом дерматите, то есть при хронической экземе, может, мож, мож, может появляться тоже, может не быть плазма в роговом слое, но может появляться псориазиформная гиперплазия эпидермиса. Поэтому об этом патолог должен, должен знать, и только по каким-то маленьким крупиночкам из всех э, там, научных статей считается, в этой локализации как тогда можно отличить. Э, основным из Достоверных признаков для дип диагностики является, если, конечно, есть, это микрообсес МОНРО. Скопление нейтрофилов в, в, среди паракетических масс уже является достоверным признаком, чтобы отличить одну подошвенную форму псориаза от дисгидродической экземы. Кроме того, предыдущая, конечно, терапия очень нам искажает гистологическую картину. Из-за того, что псориаз предварительно лечился, мы можем уже не видеть микрообсес МОНРО. И наоборот, при лечении предварительно экземы и зенофилы могут не быть в составе воспалительных инфильтратов. Иногда мне кажется, что когда мы смотрим в микроскоп, это напоминает детскую игру найти 10 отличий. И, к сожалению, их не всегда 10, их меньше. И это действительно большой труд, надо внимательно смотреть, делать множество срезов, чтобы быть уверенным в том диагнозе, который ты поставил. Вот два таких случая. то есть, одна картинка это псориаз, другая нумулярная экзема. Вы видите, насколько клинически не похожи, но после гистологии, сейчас уже может быть после того я маленькую лекцию вам прочитала, может вы сейчас сами скажете правая и левая картинка, что из них экзема, что из них псориаз. Я думаю, профессор свистуном, конечно же, знает. Смотрите, здесь вы видите псориадиформную гиперплазию, да, вот этот акантоз такой древневидный, наличие выраженного паракератоза и, конечно же, микрообссумундро, то, что очень падахномонично. Здесь есть но они а не псориазеформная. Вот этот спангиозик, так клеточка друг от друга отделена. Это ну, слабый межклеточный отек здесь есть. Более выраженная воспалительная инфильтрация. Это у нас псориаз. Это у нас нумулярная экзема. Следующий клинический случай. Мужчина 56 лет. Стоял вопрос, клинический псориаз под вопросом. Гистологически мы видим псориазиформную гиперплазию, наличие большого количества ветвящихся капилляров в верхних отделах дермы. Кроме того, паракератоз, он на, на первом слайде, так был приготовлен препарат, он немного у нас отслоился, но выраженный паракератоз, вот тоже извитые сосуды, повышенное количество фигур метоза, не только в, в нижних отделах, но и выше поднимаются. Подтвердился клинический диагноз псориаз. Следующий случай, мужчина 53 года, высыпания периодически появлялись на туловище, конечностях. Стоял вопрос дифференциальной диагностики, это псориаз или нумулярная экзема? Правильно. Акантоз есть, но не, не, настолько выраженный, как при псориазе. Кроме того, мы не видим паракератоза, зернистый слой, нету гипоагранулеза, сохраняется. Это нормальный зернистый слой. Кроме того, вы видите, небольшой здесь очень слабый, очень слабый межклеточный отек. Он вот здесь буквально чуть-чуть видим. Да, это группа хронических хронических дрантитов, так как клинически похожая именно на нумулярную экзему, это нужно дифференцировать, это действительно номулярные экзема. И последняя женщина 44 года, три очага таких, и тоже стал вопрос или крупнопляшечный парапсориаз, нумулярная экзема, или болезнь Боуэна. нету выраженной гиперплазии Есть паракератоз. А типи кератиноцитов нет. Скопление нейтрофилов среди паракератических масс. Гипоагранулез. Здесь тоже паракератоз, гипоагранулез, скопление нейтрофилов. Кроме того, вот метоз уже на уровне средних отделов дермы, сосуды. Это такие ранние проявления псориаза. Хотелось бы сказать, что на самом деле труд патолога, дерматопатолога очень сложный. Требуется большое количество знаний, постоянное чтение литературы, наш мозг постоянно кипит в работе. И хотелось бы сказать, что я надеюсь, что, что все наши работы, весь наш труд не напрасный, наши заключения действительно помогают вашей повседневной работе. Спасибо за внимание.